Друзья, всем привет! Почему тебя бросила девушка? Этот вопрос неизбежно возникает при обращении ко мне мужчины. И ответ на него меня прямо обескураживает. По крайней мере, раньше точно, сейчас уже немного поменьше, потому что я привык к этому. Какой ответ? Просто разлюбила. То есть причинно-следственную связь, как правило, мужчина не замечает, не видит, не хочет видеть. Вот она любила, а потом настал определенный момент, и она вот разлюбила. Но так же не бывает. Давайте разберемся и найдем ту причинно-следственную связь, найдем те катализаторы, которые привели к тому, что девушка ушла, к тому, что она разлюбила. Какова главная причина? Конечно же, проваленный баланс значимости в силу утраты твоей сильной, доминирующей позиции. Правильно? Правильно. Кто смотрит мой канал, уже это прекрасно понимает и знает. Является ли это основной причиной? Отчасти да. Но давай копнем еще глубже. А почему ты утрачиваешь эту доминирующую позицию со временем? Если копнуть еще глубже, мы увидим две причины, которые этому способствуют. Одна из них является первостепенной. О ней я расскажу чуть позже, на нее мы сделаем акцент сегодня. Другая первостепенная – это неправильный изначально выбор женщины. То есть так называемый проблемный типаж. Это женщины, которые склонны к обесцениванию тебя в принципе со временем, и обесцениванию ваших отношений в целом. Это женщины с амбициями и те, которые склонны к инверсии доминирования. То есть пытаются также со временем занять лидирующее положение. И не важно, что ты его занимаешь сейчас. Они будут пытаться, они будут брать штурмом, как только ты дашь слабину. Например, возьмем типаж, который склонен к обесцениванию отношений. Женщина выходит на новую работу, новый мужской коллектив. То есть вот этот процесс обесценивания, он через что приходит? Конечно же, через процедуру сравнения тебя с кем-то, с каким-то мужчиной, с каким-то другим уровнем жизни, который она увидела у подруги, на работе, где-то еще, неважно, в кино, в фильме. Соответственно, когда этот режим любви у женщины проходит, к ней приходят другие мысли о том, как было бы, если бы мы были вместе, например, с начальником из нового коллектива. Какой был бы мой уровень жизни? Таким образом происходит сравнение и обесценивание тебя. Она уже задумывается, тот ли ты человек, который ей нужен. Женщина, склонная к обесцениванию, никогда не может быть счастлива по-настоящему. Это всегда погоня за чем-то лучшим, более комфортным, более значимым. То есть желание обладать всегда тем, чего пока недоступно. Ты доступен, а вот он нет. Я хочу там наверняка лучше. Женщина с амбициями. Очень часто я слышу истории, когда мужчина, преуспевающий бизнесмен, создает отношения с какой-то женщиной и создает для нее бизнес. Она попросила, говорит, что я буду дома сидеть, давай организуй мне что-нибудь, чтобы я занималась чем-то, развивала. То есть у нее есть эта тяга. И со временем дела у нее начинают идти хорошо. А у этого мужчины как раз кризис. Дела идут не очень. И получается, что женщина начинает, например, зарабатывать больше. И все, интерес к данному мужчине, конечно же, снижается, значимость снижается, и это конец. Также очень распространенный проблемный типаж женщин – это та, которая склонна к инверсии доминирования. Здесь вообще все просто и прозрачно. Достаточно одной ссоры, конфликта, где ты неправильно себя поведешь, а потом пойдешь извиниться. Все. Она получила этот эмоциональный ресурс, она хочет еще.
И не важно, что до этого вы были в отношениях год, 2, 3, 5 лет. Ты занимал сильную позицию. Но здесь один раз ты пошел и извинился. Все, приплыли. Чувства девушки куда-то испарились. Ей нужно подумать. И вот мы подобрались к самому интересному. Я сейчас раскрою истинную причину, почему же тебя бросила девушка. То есть сейчас мы разобрали второстепенные катализаторы, которые сработали почему? В силу утраты твоей сильной позиции. В ходе неправильного выбора типажа женщины. То есть мы выбирали проблемных женщин, коих сейчас 98-99% ты можешь встретить. Но это ладно, с этим можно бороться, и даже с относительно проблемной женщиной можно существовать в отношениях, если правильно все делать и правильно себя вести. Но дело даже не в этом. А почему ты не занимал эту сильную позицию? Или почему ты ее очень быстро утратил? Главная причина – это то, что мужчина, как правило, выбирает женщину тоже эмоциями. Вот в чем главный парадокс. То есть, как рассуждает мужчина? Влюбился. Люблю. Пробежала искра. Ничего с собой поделать не могу. Это судьба. Меня непреодолимо тянет к ней. Я хочу ее. Я не могу без нее. И эти фразы я слышу от мужчин, которые пытаются создать серьезные отношения. Семейные отношения. Что это означает по факту? То, что ты уже не занимаешь сильную позицию. Ты уже подвластен, ты уже зависим. Правильно? Логично. А может, тебе просто скучно, и твоя жизнь ничем не примечательна, ничего в ней не происходит, и ты хочешь заполнить этими отношениями свою жизнь, чтобы она обрела хоть какой-то смысл. Вот какая главная проблема, вот что сейчас происходит и должно нас волновать. Мужчина, который по своей природе существо рационально мыслящее, стратегически мыслящее, почему-то в отношениях превращается в эмоциональное существо. По сути, ведет себя как женщина. И очень много на консультациях таких историй, когда мужчина в жизни успешный, в работе, в бизнесе, занимающий руководящую должность, которого уважают на работе, при общении с женщиной становится таким миленьким котенком, который слову поперек не скажет. И вот этот здравый смысл, эта осознанность, она куда-то испаряется. А потом этот мужчина, который одурманен этой страстью, этими чувствами, он пытается построить семью. А потом мы смотрим на статистику разводов. Я думаю, слова здесь излишни. Поэтому, прежде чем вступать в отношения с женщиной, ты должен задать себе вопрос: а для чего тебе эти отношения? Ты хочешь создания семьи? Готов ли ты к ним? Нужны ли они тебе? Подходит ли данная девушка для построения этих серьезных отношений, создания союза? Что ты хочешь от этих отношений получать? К чему ты хочешь прийти в этом союзе? Вот какие вопросы должны стоять. Иначе проблемы неизбежны. Да, чтобы задать себе эти вопросы, нужна сила, нужен внутренний стержень. Нужно включить мозг, в конце концов. Гораздо проще плыть по течению, быть слабым. Но просто нужно понимать, что вот этот кайф, эта эйфория, которую ты сейчас испытываешь в начале отношений, да, это ничто по сравнению с той болью от расставания, которую ты испытаешь. А может быть, не только от расставания, но и от бракоразводного процесса. А это гораздо серьезнее. Это раздел имущества, это дети. Задумайся. Поэтому, если ты ощущаешь, то есть, если ты понимаешь, для чего тебе женщина, если ты хочешь серьезные отношения, если ты хочешь создания семьи,
Смотри, подходит ли тебе эта женщина, комфортно ли тебе с ней, есть ли напряги в этих отношениях, чувствуешь ли ты спокойствие, чувствуешь ли ты заботу, вложение, эту гармонию. Если да, тогда вперед. Если ты хочешь просто поразвлечься, если ты ищешь какой-то интриги, страсти, похоти, эмоций, то не нужно проецировать это потом на какой-то крепкий семейный союз. Это ни к чему хорошему не приведет. Это выбор неосознанный. Это выбор не стратегический. Это не выбор мужчины, который по-настоящему занимает сильную позицию. Лидер себе такого не позволяет. Он принимает решение о создании серьезных отношений или семьи осознанно и приходит к этому с пониманием того, что ему это действительно нужно и необходимо. Не выбирай эмоциями, включай мозг.